Здравствуйте, мои дорогие зрители и читатели. Сегодня я прочитаю вам мое новое стихотворение, которое называется «Университетская набережная». Я в логово зла лишь один, люблю прогуляться невольно, увидев мгновение картин, в них сердцу свободно и больно. Ищу яркий белый свет, сиятельство и благородство в борьбе всех кровей и бед. За избранность и первородство. И, взявшись за клык у льва крылатого на побережье, где сфинкс и река Нева, в стальное вхожу зарубежье, и льется по жилам, как ртуть, петровский дух смены всех правил. Но ты не забудь, Млечный путь, царя все ошибки исправил. Здесь я, признаваясь в любви, касаюсь холодного мира, и ртуть исчезает в крови. И сердце звучит, словно лира. В этом стихотворении речь идет о сфинксе и крылатом льве на университетской набережной в Санкт-Петербурге, которую я посетил 24 декабря 2018 года. Признаваясь в любви, героине моей книги стихов и песен о любви Хельда, которая родилась, жила и училась в этом волшебном городе.